Мы пригласили вас, уважаемые коллеги, на пресс-конференцию делегации Национального координационного комитета за демократические перемены. Наши гости прибыли в Москву буквально на один день, чтобы встретиться и провести переговоры с главой МИД России Сергеем Лавровым и его заместителем Михаилом Богдановым. Если мне не изменяет память, то один из вопросов, который вы нам задавали на прошлой пресс-конференции: как вы можете выражать точку зрения, которую поддерживает незначительное меньшинство в Сирии, и вы слышите различные голоса в Сирии? Сегодня можно сказать, что мы уже не находимся в прежней позиции, и уже нельзя. В общем, конечно, мы еще не добились того, чтобы все поддерживали диалог, мирный демократический диалог, но сейчас все больше и больше людей выступают против военного решения, и рядовые сирийцы, как те, которые находятся в своих домах, так и те, которые находятся в иммиграции, а также многие международные наши партнеры за рубежом, международные партнеры, также выступают за нашу точку зрения, стремясь сохранить Сирию как государство и как сирийский народ, и на всех переговорах, которые идут по Сирии. Таким образом, та точка зрения, которую мы защищали и высказали еще в прошлом году, которая представляла собой, она представляла точку зрения меньшинства, но наша позиция, как мы чувствуем это сейчас, уже к марту месяца нынешнего года, эта позиция получает все большую поддержку. И мы ищем некий общий знаменатель, некое объединение представителей нынешнего режима и оппозиции для того, чтобы перейти к правовому государству, к государству, которое достойно тех жертв, которые принес сирийский народ во имя его будущего. И, конечно, есть разные точки зрения, но в целом все больше сходятся на том, что необходимы переговоры для того, чтобы добиться безопасности, стабильности и для того, чтобы перейти к демократии. Этот переход к демократии, именно он может ликвидировать те причины, которые вызвали то, к чему мы пришли. И прежде всего это диктатура и коррупция. И мы приветствуем различные точки зрения. Мы приветствуем позицию господина Лаврова, и у меня есть ощущение из тех ответов, которые были даны на наши вопросы, что эта позиция, она близка к тем позициям, которые были высказаны на Женевской конференции, и это является хорошим признаком и обнадеживает нас. Вместе с тем, конечно, нельзя сказать, что серьезная позиция, которую занимает российское руководство,
что эта же позиция присутствует у тех, кто находится у власти в Сирии и у сирийской оппозиции. К сожалению, позиция, поддерживающая военное решение конфликта, продолжает оставаться сильной. Мы против того, чтобы было создано правительство с оппозицией. И это новое правительство, к которому стремится оппозиция, представляет собой проблему. Это не решение, это проблема, которая затруднит наше продвижение вперед. Сегодня 5 часов длились переговоры, и очень много моментов подчеркивают общность наших позиций с позицией России. У нас будут встречи с Лахдаром Ибрагими, у нас будут встречи вот на этой неделе, на будущей неделе с американским руководством. И мы будем вместе с ними стремиться добиться некого графика, выработки некоторых сроков и условий вот для такого демократического диалога, потому что у нас просто нет времени на ошибку. И мы будем стремиться сблизиться с самыми разными отрядами оппозиции, с тем, чтобы найти тех, кто поддерживает нас и кто позволил бы этим переговорам прийти к созданию нового переходного правительства. Очень важно то, что происходит в Дамаске. Конечно, есть настойчивые попытки эскалации военного конфликта, но есть и попытки найти политическое решение проблемы. И, конечно, военные силы накапливаются. Политическая работа еще, к сожалению, идет медленно. И еще не дошли до необходимой степени серьезности. Вот в целом такова ситуация. В Сирии ситуация очень напряженная, очень тревожная. И мы в Сирии идем к тому, что если не будет достигнуто политическое решение проблемы, то в Сирии произойдет катастрофа, и это будет бедствием не только для Сирии, но и для всех стран, окружающих Сирии, но и для всего мира, вероятно. И поэтому вся эта ситуация толкает нас к тому, чтобы найти любой и воспользоваться любым случаем для того, чтобы осуществить те демократические перемены, за которые мы выступаем. Конечно, очень много заплачено, очень высокая цена, много крови пролито. И сегодня мы встретились с российским руководством у России имеется немало карт, которые могут сыграть роль козырных карт в переговорах, и эти карты еще до конца не сыграли, они могут сыграть. Мы хотели бы, чтобы было серьезное использование этих политических карт, потому что Россия может найти рычаги давления не только на власти, но и на некоторые отряды оппозиции. И вот таковы те предпосылки, с которыми мы приехали сюда, чтобы провести переговоры с российским руководством. И существует желание, мы заметили, у российской стороны к политическому решению проблемы. Но надо сказать, что и руководство Сирии также на словах, по крайней мере, выступает за политическое решение, но есть определенное различие между решениями провозглашаемыми и реальностью. Кроме того, наша сирийская проблема связана с региональными факторами, с общемировыми факторами, которые нужно принимать во внимание. Внутри Сирии, как уже говорил господин Хейсам, он
главный переговорщик с нашей стороны, он заместитель координатора Национального координационного комитета. Мы сейчас в Сирии наблюдаем значительное изменение общего настроения населения. И это изменение, оно идет в том же направлении или в направлении к нашей позиции. И пусть голос народа еще недостаточно громок, но он слышится все больше и больше. И я думаю, что существует опасность, которой опасаются очень многие, чтобы эта опасность не реализовалась, нужно осуществлять поиски политического решения. И сейчас мы видим, что эта тенденция к мирному, к политическому решению проблемы, она проявляется и среди народа, и среди вооруженных сил, причем самых разных его отрядов, и среди самых различных слоев нашего общества. То есть мы хотим объединить всех людей доброй воли с тем, чтобы выступить против этого катастрофического продолжения развития событий именно в военном ключе. И я думаю, что мы добились значительного взаимопонимания. И я думаю, что еще не все средства использованы, не все карты использованы, и необходимо их, конечно, использовать. Я думаю, что мы потеряли целых 2 года, повторяя слова «уходи, уходи». Речь идет... должна идти о том, чтобы изменить существующие институты, чтобы они перестали быть диктаторскими и стали демократическими. И я думаю, что мы не должны, или мы должны выступать за то, чтобы преодолеть те диктаторские тенденции, которые в целом существуют в Сирии. Мы должны перейти к парламентскому, к демократическому, гражданскому обществу с тем, чтобы люди понимали в Сирии, что между ними, что в обществе существует гармония, а вовсе не на основе того, что некая прослойка господствует над другими. Строительство гражданского общества и демократических институтов – это основа для переговоров. И если это общество будет создано, то все институты прежнего общества, они уйдут. А когда мы говорим, что вот этот институт должен уйти, или там президент должен уйти, то мы замыкаемся на какой-то узкой задаче. В тех странах, где ушли диктаторы, хорошо, диктаторы ушли, но система осталась, и пришли новые диктаторы, поэтому мы не должны повторять вот этот печальный опыт. Он не стоит тех жертв, которые понес сирийский народ. И я хотел бы сделать упор именно на этой позиции. Со всех точек зрения, даже с максимальной, я думаю, что должен быть переходный период, он должен быть достаточно коротким, и мы считаем, что в этот период нужно создать учредительное собрание, которое было бы основой нового правительства. И речь не идет о том, чтобы только заменить президента. И вот Женевские документы, они определяют очень многие положения этой будущей структуры.